средственная болезнь гипертония. Когда проходила мимо как-то первой поликлиники, очень было мне плохо, очень было плохо. Я думаю, упаду сейчас. Но это был конец рабочего дня. Зашла я к кардиологу. Он такой молодой врач, был очень такой недовольный. Я говорю, у меня уже конец рабочего дня, и и, вот, и такой вес, и еще вроде возраст 46 лет не было. Не такой уже, что ж вы довели себя до такого. Мне было так ужасно стыдно и неприятно, и, и, и больная, и это давление, и все вместе. Ну, ну помолите мне, вот, да, вот, какой-то горячий укол, какие-то таблетки, мне было легче стало. И вот я, вынуждена была стать на учет, на учет. Я пришла в участковый, в первой поликлинике у нас тут в городе. Ну, вот, участковая назначила пройти всех, надо было пройти всех врачей вот, в поликлинике. Э, как-то первый осмотр был так, вот так, весов тогда не было, как-то давление было, и все. Вот, э, следующий осмотр надо было взвеситься на весах. Вот эти весы, которые я взвесилась в поликлинике, сыграли очень большую роль. Э, потому что, вот, да, вот мне казалось, что я, да, вот как бы наследственность, но не такая, не схудешь. Да, потому что мы все разные люди, да, вот у, каждого, у каждого своя костная масса, у кого -то тоненькая кость.